Бедная жена в машине сидит. Громкий фронт за 15 тысяч рублей. Конечно, это у нас Indigo 80. Давайте их распакуем, ну и дальше уже будем слушать. Комплектация у нас стандартная, фирменная наклеечка, гарантийник и есть шаблон для выреза в дверной карте. Далее у нас идут, конечно же, сами динамики. Упакованы они, конечно же, в пакетик. Вот так вот сочно выглядит у нас колпак, диффузор. Далее снизу у нас вот такой вот весьма увесистый магнит. Номинальная мощность данных динамиков 121 Вт, если не ошибаюсь. И пиковая, конечно же, 241 Вт. Также на борту у нас присутствуют классические терминалы под клемму. Поэтому сейчас мы будем ставить все это в машину и, конечно же, слушать. Нихуя себе! До машины метров, я не знаю сколько. 30 точно! Бедная жена в машине сидит. Тут отражение от магазина. Вон. Отражение от стенок дубасит. При том, что они еще, кстати, не размяты, и в них не влита та мощность, которая может вливаться. Дорогие друзья, я думаю, вы заценили, как четко отыгрывают данные динамики. Они очень громкие, и при всем при этом они не теряют качество отличного звучания. У них хороший панч и очень хорошее охлаждение. Indigo 80. Всем спасибо, всем пока.